Привет всем. Лада Гранта. Проблема: рулевая рейка брякает. По асфальту все нормально, а вот по грунту, по галькам брякает. Вот. Может, кому будет полезно. Кто, если не знает, еще не в курсе. Вот есть усиленная втулка, продается. Я заказал на Озон. Втулка, смазка в комплекте, хомут и болтик. Ремкомплект, если покупаете, он не хватает надолго. Родная втулка, родная, она маленькая. Она короче намного, вот половина этой, наверное. И вот ее стирает и начинает брякать. Да и заморачиваться это надо, всю рейку снимать, чтобы заводской комплект менять, ремкомплект. А вот эту штуку можно так поставить, прямо на месте. Проблемка только одна, конечно. Шуруповерт. Там на пазу дырку сделать для болтика, чтобы удерживать втулку. А шуруповерт, блядь, тут нихуя не подлазит. Криво получается. Все мешает нахуй. Ну, если бы какой-нибудь маленький шуруповерт. Но если у кого есть, тому повезло. Но я померил снизу. Если снизу сверлить, то можно подлезть. Неудобно, но зато нормально. Хуй. Вот, сейчас постелю. Подъехал, на горку заехал, чтобы залезть. Вот. Сейчас сделаю, посмотрим, пропадет стук или нет. Ну, я думаю, да, в принципе.